Вы перенесли очень сильное простудное заболевание, а остаточный кашель присутствует, попробуйте это китайское упражнение, и вы очень скоро избавитесь от кашля. Ноги на ширине плеч и слегка присогнуты. Руки расслабленно опущены вниз. На вдохе, выпрямляя ноги, поднимаем руки ладонями друг к другу вперед. И, продолжая вдох, разводим их в стороны, раскрывая грудную клетку. На выдохе руки сближаем до ширины плеч. И, продолжая выдыхать, плавно опускаем их вниз, подгибая коленные суставы. Длинный вдох и такой же длинный выдох. Делаем 5-7 подходов 3 раза в день. Если при выполнении этого упражнения вам захочется прокашляться, остановитесь, покашляйте и продолжайте выполнять упражнение. Дышим носом, поэтому практику можно выполнять на свежем воздухе, даже зимой. Будьте здоровы!